Пропагандист посчитал, сколько заработает государство, когда заберет недвижимость у своих оппонентов. По словам Тура, количество белорусов, у которых государство собирается забрать недвижимость, уже подходит к 1000. он даже попробовал посчитать, сколько можно заработать на квартирах фигурантов дела, связанного с Координационным советом. В среднем пусть 100 тысяч долларов за квартиру умножим на 257, получаем чуть больше 2,5 миллионов долларов, если честно. Для бюджета Беларуси это слезы. Ну, во-первых, с математикой у Игоря так себе. Если 100 тысяч умножить на 257, получится 25,7 миллионов долларов. А во-вторых, шантажировать людей сотрудничеством с режимом, чтобы сохранить свои квартиры, незаконно. Ужо не першы раз беларуская ўлада выкарыстоўвае ўсе метады абсалютна нелегальныя. Тое, што яны робяць, потрапляе пад шантаж. Гэта артыкул крымінальнага кодексу. І калі хаця б штосьці зменіцца ў краіне, ёсць вялікая верагоднасць, што тыя, хто зараз гэта робіць, панясуць пакаранне. При этом юрист уверен, что квартиры все равно потом придется вернуть их законным владельцам, а сегодняшние сделки купли-продажи будут аннулированы.